Активисты регионального штаба ОНФ принимают участие в съезде Общероссийского народного фронта, который сегодня стартовал в Москве. Масштабная всероссийская площадка объединила более 4000 человек. Это федеральные и региональные эксперты ОНФ, активисты и народные контролеры из всех регионов страны, представители волонтерских и добровольческих движений, федеральные и региональные журналисты. Главные вопросы, поднимаемые на встрече, как установить контроль за исполнением майского указа Владимира Путина и избрание новых сопредседателей Центрального штаба. Дискуссии идут на 12 тематических площадках. Они соответствуют национальным проектам, которые обозначил глава государства. В съезде принял участие и президент Российской Федерации, лидер Общероссийского народного фронта Владимир Путин. ОНФ справляется с этими масштабными и очень ответственными задачами. Большое вам спасибо. Но это, конечно, не все. В известной степени это просто начало. Вот за последние 10-15 лет мы с вами очень многое сделали для возрождения армии и флота, для возрождения оборонно-промышленного комплекса нашей страны. Мы надежно, гарантированно обеспечили безопасность российского государства. Теперь нам нужно сделать следующий, гораздо более ответственный и гораздо более масштабный, а значит, гораздо более сложный шаг. Нужно в гражданских отраслях, промышленности, науки, образования, здравоохранения, в развитии инфраструктуры сделать то, что мы с вами сделали и в сфере обеспечения обороноспособности страны. Сделать прорыв по всем этим направлениям. Да, сделано немало за последние годы. Сделано много, но этого недостаточно. Люди ждут именно кардинальных изменений. Но невозможно добиться кардинальных изменений без масштабных, в том числе и государственных вливаний, денежных средств. Ну а если это происходит, то без общественного, широкого общественного контроля за тем, что делается, как делается и каковы результаты, добиться этих результатов будет практически невозможно. Это можно будет сделать только с вашим участием. Поэтому я вас призываю продолжить ту работу, которую вы делали раньше, а это значит контроль за деятельностью органов власти. Но хочу вас заверить, что в органах власти управления всех уровней много порядочных, профессиональных людей, которые настроены действительно на конечный позитивный результат. Но, безусловно, контроль со стороны общества абсолютно необходим всегда. Это первое. Например, нельзя допустить, чтобы ФАП был построен на селе, а добраться до него было невозможно. Нельзя допустить, чтобы закупили дорогостоящее медицинское оборудование, но не для того, чтобы кто-то получил проценты от этих сделок, и чтобы оно потом валялось на складах, гнило и уничтожалось. Нет, нужно, чтобы все это работало. Без контроля со стороны общественных организаций этой работа не может быть эффективной. Но этого недостаточно. Нужно, конечно, поддерживать и помогать тем людям в органах власти, которые работают с душой, ответственно. Поэтому второе направление – это поддержка государства. И третье – прямое участие. Участие ваше в выработке, прежде всего, приоритетов развития, особенно на региональном уровне, на местном уровне. Без участия тех людей, которые живут на конкретной улице, в конкретном дворе, в конкретном доме, невозможно решить точно и прицельно то, что нужно для этих людей. Их нужно подвигнуть на участие в этой совместной работе. Итак, контроль, поддержка и участие. Вот без этих направлений сделать почти будет ничего невозможно. Я вас призываю самым активным образом включиться в эту работу. И если это будет так, а я надеюсь, что так и будет, тогда мы действительно построим страну, о которой мечтаем. И в этой связи знаю, что у молодежки ОНФ есть лозунг, очень хороший лозунг. Мне он очень нравится, я к нему полностью присоединяюсь. Не жди перемен, твори перемены.